Организм уже предупредил вас трижды. Часто пациент приходит в запущенной стадии, а в анамнезе годы игнорируемых мелочей. Мы списываем симптом на стресс, еду или возраст, а зря. 6 сигналов, которые я не пропускаю на приеме. Хроническое вздутие, метеоризм. Если регулярное циклическое растяжение живота, за этим может стоять синдром избыточного бактериального роста. Непереносимость лактозы, фруктозы, целиакия или даже микроскопический колит. Женщина, 34 года, 3 года лечилась с травами, а на самом деле целиакия с атрофией ворсинок. Перестала есть глютен, и симптомы ушли за месяц. Изжога больше 3 раз в неделю. Это, скорее всего, уже ГЭРБ. Если игнорировать, то можно получить пищевод Барретта. Это метаплазия эпителия, а это уже предрак. Раннее насыщение. Человек съедает 200 грамм еды и чувствует распирание, как после банкета. Это может быть гастропарез, замедление моторики часто при диабете. Стеноз привратника или компрессия опухолью. Мужчина, 47 лет, жаловался на тяжесть после супа год. На ФГДС рак антрального отдела желудка, суживающий выход. Операбельно, но запущено. Кровь в стуле. Не списывайте на геморрой. Ярко-алая кровь может быть и трещиной, или геморроем, но также рак прямой кишки. Черный стул Милена. Признак кровотечения из верхних отделов может быть язва желудка, эрозивный гастрит, варикоз пищевода. Необъяснимая потеря веса больше 5% за 3 месяца. Это симптом тревоги по всем международным протоколам. Кишечная непроходимость, малеабсорбция, гипертиреоз, но чаще онкология. Если вес уходит без диет, ищите причину. Постоянная слабость плюс бледность. Часто это железодефицитная анемия. А причина – скрытая кровопотеря из желудочно-кишечного тракта. Микроэрозии, полипы, ангиодисплазии, паразитарные инвазии – все это годами съедает гемоглобин. Женщина 44 года, 2 года лечила вегетососудистую дистонию и низкое давление, пришла на прием гемоглобин 80. Причина – эрозивный гастрит, ассоциированный с хеликобактер пилори. Эрадикация плюс ферротерапия, и силы вернулись. Я часто слышу: доктор, я думала, само пройдет. И именно эту фразу я не люблю, потому что после нее часто звучит: а что теперь делать? Когда сделать уже почти ничего нельзя. Организм не молчит. Научитесь переводить его сигналы, но лучше с вашим врачом на язык эндоскопии, биопсии, лабораторных маркеров. Если хотите, то в следующем посте разберу, какие именно анализы нужно сдать при каждом из этих симптомов. Пишите в комментариях и покажите этот пост тем, кто говорит: подумаешь, изжога. С вами доктор Фролова. Берегите себя, будьте здоровы.